Вот я сейчас продемонстрирую, как работает заслонка регулирующая, которая регулирует интенсивность пламени. Значит, вот здесь у нас сейчас заслонка открыта на 100%. Мы ее уменьшаем, допустим, до 0. Нажимаем ОК и смотрим, что происходит с пламенем. Вот начал закрываться сервопривод. Пламя замедляется, потому что перекрывается доступ кислорода. Она не полностью перекрывается, там есть кольцевой зазор, но основная масса перекрывается. И вот таким образом происходит уменьшение интенсивности горения. То есть, если достаточно длительное время оставить в таком положении, то фактически пламя погаснет, останутся только угли. Поэтому сейчас вот я увеличиваю. Не очень хорошо видно, отсвечивает здесь. Ну вот я сейчас увеличил опять на 100%. Заслонка начала открываться. Это сравнимо как в обычной печи, либо в котлах открывание-закрывание поддувала. Только здесь это происходит автоматически в зависимости от температуры дымовых газов, они задаются, и температуры в рубашке. То есть, если мы задали 75 градусов, то оно будет автоматически этих 75 градусов с помощью прикрывания и открывания заслонки это все поддерживать. То есть, на самом деле, система очень удобная, достаточно надежная. В случае отключения электричества, там стоит аккумулятор, который автоматически закроет заслонку для того, чтобы уменьшить интенсивность и таким образом предотвратить какие-то аварийные ситуации.